Так, сегодня у нас Opel Astra J, 2008 год, украинка. И мы меняем опорные подшипники и подушки. Я уже правую сторону поменял. Вот у меня старая подушка. Вот так поставим. Вот новая. Как видно, она просела. Вот дополнительный стук появился. Ну и репеть начала. То есть оно там терлось. Так, что для этого нам нужно? Я взял какой-то свах. Вот такой вот подшипничек. Вот. Подушечку. Ну и вот отбойничек у меня профитовский. Не очень, но ладно. Так, для этого нам понадобится, ну, соответственно, баллонник. Вот эта вот вещь обязательно на 18 вот такой вот гнутый ключ, иначе вы гаечку не открутите стоечки. Вот домкратик. И если вы захотите поставить проставки, как я кстати заказал у нас на проставке com.ua, кажется, вот такие вот алюминиевые проставки на чашке. Ну, может быть, отдельно запишу об этом видео. Вот. И вот они в наборе идут с вот такой вот верхней частью. То есть, как видим, она гораздо глубже. Поэтому наш 18-й ключик, вот этот вот, нам не подойдет. Нам нужен будет вот такой вот торцевой. И если вам попадется китайский, как у меня, он начал сверху гнуться, когда я начал закручивать гайку. Я туда ставил дополнительно гайку, усилил. И пришлось еще подкупить ключик на 23, потому что эта вещь вот у нас на 23. Для чего? Потому что внутрь нам еще надо просунуть вот шестигранничек. Вот это именно как-то так. Ну это в общем взагалі. А сейчас мы потихонечку будем, сейчас поставлю на паузу, будем потихонечку поддомкрачивать и весь процесс пошагово, наверное, расскажу. Так, и начнем мы со второго лайфхака. Кроме того ключа торцового для проставок, первым делом мы, не откручивая колесо, снимаем стойку стабилизатора. Ее легче потом, ну, ее легче вынять. Ну, естественно, нужна ВДшка. Хотя у меня, допустим, они в прошлом году поменяны, но тем не менее ВДшка уже нужна. Хотя не очень большой пробег. Как-то так. Без ВДшки приступать никому не рекомендую к вот таким вот видам работ. Но это что первое. То есть вот я сейчас, не снимая колеса, буду откручивать стойку стабилизатора. Ее легче вытянуть, чем когда вы уже подважите автомобіль. Так, відкрутив я стойку в цьому положенні колеса, потім вивернув обратно. Отак. Сюди он підставив дощечку на важель. І цією монтировочкою легенько нажав на стоечку. І вона у мене вийшла. Я проткнув її далі там шестигранничком на отверточки, і вона в мене легенечко вийшла. Тепер можна ставити колесо рівненько, відкручувати, потім покажу, що далі. Второй обязательный лайфхак, если у вас такого типа домкрат с маленьким вылетом, я не помню сколько, но он маленький домкратик. Вот. Я даже его открутил, вот,
впритык поставил. Вот, поднимает он меня вот так. Да, я могу сейчас снять колесо, но если я поставлю подставки, то я его уже не вставлю. Вот у меня стойка уйдет вниз. Я с той стороны что делал? Там я уже поменял. Там я колесо подкладывал сюда, вот под порог доски подкладывал, потом опускал на колесо и потом под домкрат еще дополнительно подкладывал бруски, чтобы еще выше поднять. И тогда у меня получилось. Так, идем дальше. Так, эти болты два чистим, забрызгаем ВДшкой. Откняпываем вот эти вот все разъемы, в том числе и шлангу тормозную. Вот. Сначала, кстати, ее надо тоже забрызгать, а потом вытаскивать вот этот штуку. Забрызгиваем ВДшкой вот здесь. Идем пить кофе. Потом приходим и начинаем откручивать. Так, открутили мы эти гаечки. Но имейте в виду, нужен крепкий вороток. Вот так. Плюс вот так. По крайней мере у меня. Пока их оставляем, откручиваем верхнюю. Когда это открутим, тогда можно будет эти вынуть. Ну, они здесь вот резьба дальше идет, поэтому можно взять молоточек, подстучать сюда и добить вот этим штоком. Я делал так с той стороны. И потом подвяжем это самое, вот это вот колесико. Так, вот наша стойка уже вышла. Все, к сожалению, не с руки было показывать. Она довольно легко вышла. Вот она уже стоит. Вот так вот. На всякий случай я подвязал вот к этой подушечке. Вот с той стороны. Потому что я буду снимать защиту. И тут еще и обрабатывать. Там немножко иржи, если видно, есть. Вот я чуть-чуть ее обработаю. Вот, пока она небольшая, там дырки не нужны. Вот, кстати, аккуратненько датчик скорости, я так понимаю, вот, который у меня не работает. Походу говорят все, что нужно ступицу менять в сборе вместе с этим датчиком. Если у кого есть какое-то решение по этому вопросу, я так понимаю, это болячка Opel Stражи, какое-то другое, чем ступицу поменять, черканите, пожалуйста, в комментариях. Буду очень благодарен. Так, идем дальше. Ну, этот процесс, я думаю, даже не стоит снимать. Просто хочу указать, что я использую на Opel вот такие вот съемники Ята. Подходят очень удобно. И второй вариант, срывать эту гайку все-таки легче, когда, ну не легче, а когда ты уже сожмешь пружину. Тогда ее срываешь, когда уже прокручивается шток. А так, все, я думаю, так понятно. Идем дальше. Так, в процессе сборки обращайте внимание на вот это вот выступ такой. Не вот эти вот, а вот с выемкой. Вот он. На виду. Вот эта вот вещь должна совпадать вот с концом пружины, упором. Обязательно. Тогда будет все ходить хорошо. И будьте аккуратны, не так как я. Я, допустим, вот шестигранник вот здесь уже обломал. Не знаю, как буду вытаскивать. Вот при затяжке. Вот затягиваю ключом и обломал. Теперь или высверливать, или буду магнит искать. Но магнитом вряд ли я вытащу. Придется немного высверлить, потому что потом еще стойку надо прикрутить в стакан. Так, и для тех, кому интересно, я сразу ставлю проставки. Проставки вот у меня вот такие вот. Раз. И вот стаканчик 2. Вот.
как-то так. Так, вот так как-то это все получилось. Вот так оно выглядит вверху в стакане. Здесь вот так вот она стоит. Здесь у нас эта чашечка вот так. С этой стороны. Это вот тоже выглядит как-то так. Вот. Ну, здесь вот видно, как оно поднято уже. Ну, общий вид я, в принципе, покажу уже, наверное, попозже вместе с задними проставками. Сейчас даже не имеет смысла. Вот как оно. Штуку стабилизатора я буду ставить, когда уже поставлю колесо. Ее легче так поставить. Так, ну что, начнем поднимать заднюю часть, вернее, левую сторону я уже поднял. Ну, так как балка, она не особо сильно поднялась. Вот так это выглядит снизу. Вот, это наша проставочка. Вот она. Она ставится не вверх пружины, а вниз. Вот, это алюминиевая у нас проставочка, напомню. Вот, 30-миллиметровая. Там я еще не поставил. Есть нюансы установки, поэтому начинаем с того, что, как всегда, откручиваем колесо, поддомкрачиваем. Дальше начну показывать нюансы. Так, итак, нюанс первый. Для снятия пружин я использовал те же яковские съемники пружин. Вот так я стянул их. На домкрате вот так вот у меня стоит. И тогда я вынял пружину. С той стороны у меня здесь поржавел стакан, поэтому я его обработал. Здесь нет, но все равно мобилью обработаю. Верхнюю резинку я оставляю, хотя она не очень уже такая, если честно. Ну, внутри более-менее. Все равно пружины, наверное, скоро буду менять. Но не факт. Второй нюанс. Чтобы эту чашку поставить, вот эту вот нижнюю проставочку, нам нужно вот здесь. Вот мы ее сюда ставим. Вот. Там нужно вот эту вещь выбить. Я снизу трубку ставлю. Сейчас покажу. Сейчас на паузу поставлю. Так. Вот такую трубку, я так понял, что я на паузу не поставил. Молодец. Ладно, вырежем. Так, вот такую трубку я беру, чтобы... Сейчас покажу. Постараюсь. Вот она ушла сюда. Снизу она уходит. И выбиваем вот этот вот палец. Это с той стороны у меня он вот такой. И тогда вместо этого пальца, вот он у нас получается на проставке, вот этими пазиками туда вставляешь и водружаешь туда пружину и потихоньку отпускаешь съемники. Вот, собственно говоря, и весь сыр-бор всей этой ситуации. Если честно, сейчас уже это я вот, получается, у нас правая сторона поднята. Я захожу на левую. И вот так вот просто вниз смотрю. И понимаю, что вот ничего себе у нас такой клиренс. То есть, ну, как бы, может, кого-то это и испугало бы, а меня оно пока именно радует. Естественно, испытания будут проходиться, и я там в шотсиках буду рассказывать, что да как, какие ощущения после езды. То есть я не менял ни амортизаторы, ни стойки передние. То есть у нас все осталось родное. Так, ну что, выбили вот этот вот уже пальчик. Вот. Надели обратно резиночку теперь не туда, а на проставочку. Просто берем, вставляем. Она легко сюда вставляется. Ну и будем водружать
Оттягивая вот так вот пружинку, потом потихоньку отпускать, справа-слева смотреть как, и она как бы станет на свое место. Ну, прикручиваем амортизатор. Вот. Не помню, говорил или нет, нужно будет откручивать амортизатор, ну, чтобы можно было подвижку такую делать. Ну и, собственно говоря, потом смотрим, так сказать, результат своих плодов. В шотиках буду еще по этому поводу мысли рассказывать, как бы я сделал немного по-другому. Но это позже. Хочу ремарочку сделать, что в принципе все установлено с помощью двух рук. Подсобных инструментов, обычных инструментов, и даже, как ни странно, никакой матери не было использовано. В принципе, все довольно-таки неплохо получилось и дома, даже без подъемника. Ну вот досточки там, да, вот такие вещи, трубочки вам понадобятся обязательно. Ну, этого немного. Я, в принципе, если будете внимательно смотреть видео, то вы увидите весь инструмент, который у меня был. Ну вот. Единственное, я в конце только показал, что еще дощечка дополнительно у меня такая была, вот, чтобы задние эти самые нажимать, чтобы можно было самому пружинку установить. Ну, а так, в принципе, все довольно просто и легко. Так, я еще последний лайфхак совсем забыл. Чтобы поставить назад амортизатор, вот у нас уже стоит проставка. У меня колесо вот так вот лежит под автомобилем. Вот мой домкрат. Вот там подложены доски под порог. У меня он просто не гнилой, не знаю, как у вас. Вот, поэтому я тупо опускаю. Вот. Домкратом. Ну, короче, я опускаю я домкратом на доски. Вот. И до тех пор, пока амортизатор не совпадет здесь с ушком. Накручиваю болт, закручиваю, потом обратно поднимаю, вытаскиваю колесо, ставлю. Все, собственно говоря. Это как бы облегчает установку амортизатора. Ну, может, кто-то и по-другому делает, ну, я делаю именно так. Вот так это как-то получилось. Сейчас отойду чуть-чуть подальше. Один нюанс пришлось при том, как делать развал. Распиливать придется. Вот теперь наглядно выглядит Opel после лифтовки. Довольно-таки неплохо. Диски еще, конечно, надо подкрасить, чтобы было симпатично. Вот. Помыть. Но высота очень впечатляет.